Возвращаюсь в избу по старому своему набитому путику. Вот у нас такая, еще, ребят, очень-очень много снега. Кажется, что наступает весна, но еще достаточно полно снега. Где-то около 1,5 метра. Вот, если провалишься, то выше пояса точно. Но путик за зиму набил, так что сейчас можно, у нас еще подморозило за день, так что можно идти смело. Уже иду также в берцах кожаных Росомаха. Ребят, берцы вот такие. Иду, в общем, смело. Сегодня как-то за день у нас резко испортилась погода. Вот, подул такой северный ветер, холодный. Не знаю, прогорела там печка, нет. Но будем надеяться, что в избушке тепло. Сейчас заодно, ребят, надо забрать свои сани. Тут вот бегают небольшие зайцы. Маленький зайчик пробегал. Вот они, мои волокуши. Бросил их дорогой. Вот сейчас надо будет забрать, отнести их в избушку. Прогорела у меня печка, пока ходил. Придется заново растопить.
Разболелся у меня, ребят, зуб. Вот, возьму сейчас, запарю чаечек. Вкусный, бородатый, природный антибиотик. Так. Вот у нас уже вечереет, падают сумерки. Сейчас приготовлю небольшие стейчки. Надо перекусить перед сном. А прям вот такие вот небольшие стейки. Заварю немножко вкуснейки. Разболелся зуб. И нет у меня с собой таких обезболивающих. Поэтому воспользуемся природным лекарством. Сегодня ночью прошел соболишка. Вот, свеженький след. Ну, походу, по следу, если смотреть, то
небольшой соболек. Вот. Погода вроде как развеивается. Там уже полностью ушли тучи. Вот. Лес уже потихоньку начинает просыпаться после зимней спячки. Почистим маленько лед, а то ходить скользко. Вот, порядок. С крыши уже капает. И днем, а ночью замерзает. И поэтому образуется лед. Все уже темнеет на улице. Сейчас пойдем ужинать. Вот. Дверь. Хотел рассказать про дверь, ребят. Не стал я, в общем, когда строил избушку, не стал делать металлические петли. Эта дверь у меня быстросъемная. То есть, если мне нужно ее снять, то она снимается буквально в 2 секунды. Сейчас я вам могу даже показать. И также раньше подпирал, когда уходил палку, а тут решил сделать вот такой крючок, ребят. Вот, потому что дверь, она сама по себе может открываться. И чтобы не открывалась, я сделал вот такой небольшой с гвоздика крючочек. Вот.
В общем, сейчас я вам продемонстрирую, как снимается данная дверь. Вот. И думаю, на вторую избу сделаю такую же, только проем дверной у меня будет маленько больше. Вот я уже прикупил себе бензопилу новую, кстати. Спасибо вам, друзья, огромное, кто помогает кое-какой звонкой монеткой. Всем огромное. Хочу выразить огромную благодарность за помощь, за донаты, ребят, кто меня поддерживает мой канал. Думаю, без вас не было бы у меня, конечно же, канала, ребят. Так что, если вам нравятся мои данные фильмы, Строги Сибирска, ребят, мое строительство, мой быт таежный. Так что не забываем, обязательно, ребят, ставьте пальчики вверх. И кто не подписан, обязательно подписывайтесь на мой канал. Впереди вас ждет очень много интересного. Скоро весна, скоро начнется новое строительство. Будут также ночевки у костра, ребят. Даже может быть кое-какая рыбалочка. Думаю, меня многие, кстати, из-за вас пишут, почему у меня на канале, почему я не рыбачу, почему у меня на канале нет рыбалки. Ребят, у нас ввели на территории нашей горной шори ввели заказник. Вот, и поэтому у нас любая рыбалка запрещена, что любительская, что спортивная, то есть любая рыбалка у нас, в общем, пока никак. Вот, там до какого-то 2024 или 2025 года это надо уточнять. Вот. Ну, конечно же, будем выезжать на какие-то речки там, где разрешена та же самая любительская спортивная рыбалка. Так что будет интересно. Ладно, заговорился, друзья. Сейчас я вам покажу, как снимается данная дверка. Вот, друг, дверка без петель. Просто выпилена вот такая баклушка, брусочек прибитый. Тут выпилил. Это обычная жерть, обтесанная. И также снизу заостренная, обтесанная. Тут у меня прибита дощечка, то есть выпилил дверной проем. И также, чтобы не мешало открытию, то есть пропилил вот здесь. Ну, здесь я, видите, ребят, сделал большое расстояние. Ну, ничего страшного, у меня воздух туда внутрь не проходит, так как я там прибил дверную коробку. Ну, в общем, вот так вот у меня снимается дверь. Если мне надо дверь, допустим, снять, то это делается вот так вот, ребят. Вот. Дверка снята. И также легко можно ее одеть обратно. То есть очень удобно вот такая дверь. Вот. Я уже демонстрировал, по-моему, в каком-то ролике. Даже когда строю данное зимовье, я показывал, что дверка очень легко снимается и очень легко также одевается. Сегодня булочка с маком еще осталось.
ужинаем. Красотища какая. Сегодня у меня вот такое вот это жареное мяско. Ну, можно и приступить к трапезе. Мясков тайе. Очень вкусно. Вкуснотища. С жирком. Сегодня я, кстати, буду первый раз спать в спальнике от русского производителя Штурм Решения. И утром уже вам расскажу про данный спальник. Я наготовил дровишек, ну так, на всякий случай. В общем, сегодня я печку топить не буду ночью, а буду чисто спать в спальнике. Посмотрим, что представляет из себя данный спальник. И также стоит ли он своих денег или нет. Потому что спальник дорогой. На наши российские рубли это 16 тысяч рублей, ребят, спальник. Ну, я уже снимал про него в прошлой серии обзор. Вот. Наполнитель у него лебяжий пух. Ну, не знаю, ребят. Так что сегодня все это посмотрим.
Так, сейчас приготовлю спальное место и поговорим с вами немножко о предстоящих планах на весну, так как до схода снега остается не так уж и много времени. Вот, и поэтому есть у меня кое-какие планы, ребята. Хочу поделиться с вами. Так, ну вот. Сегодня потестим данный спальничек. Поспим в нем ночку. И посмотрим, как он себя покажет. Сниму, наверное, сейчас кофточку. Прям жарко. Фу. Вроде сильно-то и не подкидывал, но все равно избушка маленькая. И поэтому печка работает прям отлично. Хорошо прям топится, да? Вот. Просушим обувь, берцы мокрые. Вот так вот повесим. Так, ну сейчас заодно посмотрим, что у нас будет с погодой на завтра. Так. Ощущается как -3. Завтра у нас суббота. Ну, в общем, +7, -4. Сегодня у нас -7. Так что вот у нас восход 7:04, закат пол-8 в 19:29. Влажность воздуха 68%. Ветер 11 км в час. Пыльца нет, сложность дорожных условий нет. Так, вот у нас тут на четверг опять снег передают. В среду дожди. Ну, в общем, погода нас радует, иногда и балует снегом. В общем, завтра по Черыму уже пойду домой. Как раз будет до обеда, постараюсь проснуться и собраться, и пойду. Хочется с вами поделиться кое-какими планами на предстоящую весну. У нас уже, думаю, вот-вот сойдет полностью весь снег. Еще месяцок, другой. Ну, как я рассчитываю, что где-то в апреле, уже к концу апреля,
уже полностью не будет снега. Вот, и планирую продолжить строительство большого домика. И домик, ребят, у меня будет, хочу в планах, у меня, кстати, домик построить автономный. То есть я уже заказал у производителя солнечные панели. Вот, договорился на обзор и тесты, кстати. Мне дают станцию. Вот, то есть будет в избе полноценная 220. То есть даже можно будет вскипятить чайник, поставить небольшой телевизор, там что-то подключить, зарядить камеры, телефоны. В общем, полностью перейти на автономную жизнь. Хочу попробовать, поэкспериментировать, как сказать. Вот. Ну и, конечно же, посадить огородик небольшой, немножко картошки, лука, морковки. Там, ну и так, по мелочи. По возможности, конечно. Еще надо будет это все вскопать. И также мне писали в комментариях, как же ты хочешь уйти в лес, как работа, дом. Ребят, я работаю, кстати, работаю я на котельной, слесарь. Я уже это неоднократно говорил в каком-то ролике, там у меня есть на канале. Если кто давно меня смотрит, кто давненько за мной следит, то, думаю, знают, что я еще работаю на производстве. График у меня 5-2, то есть 5 дней работаю, вот 2 дня, суббота, воскресенье я отдыхаю. И субботу, воскресенье я уже полноценно посвящаю своим походам в лес, в избушку. Вот сегодня я в зимовье с ночевочкой. Вот. Ну, зимовье я хочу строить большое уже, не как это я вот построил. Это, конечно, был у меня первый опыт строительства. Я, еще раз говорю, я не строитель. Так, где интернет, где какие-то начитывания, там, журналы, книги, в общем, как что строить. Ну, еще толком инструмента, ребят, не было. Это все, конечно, затратное дело, ребят, строительство. Это все дорого, но я думаю, благодаря вашей поддержке мы построим большую избу. Избу планирую в чистоте строить 4×4, то есть большое, полноценное зимовье. То есть в высоту также бревен 12-11. Ну, в зависимости, конечно, от диаметра бревна. Там, ну, чтоб у меня рост, говорю, 1,97-96 м. Вот. Это, конечно, избушка маловатенькая. Для двоих вот самый раз даже посидеть. Если втроем посидеть можно, но ночевать уже будет тесно, конечно. Это надо делать складной столик, продолжать бросать сюда нары, доски. В общем, геморно, ребят. Ну, а эту избушку я убирать не буду. Это у меня будет как банька. Вот, оставлю ее под баньку. Маленько переделаю тут, конечно. Поставлю уже специальную для бани печку, закажу. Вот, это будет как банька. Конечно же, надо будет туалет еще строить для справления своих нужд. А то я тут выкапывал по осени, по весне, когда зимовье строил, конечно, выкапывал яму, это все закапываю.
мусор там, мусор кое-какой сжигаю в печке, кое-какой закапываю бутылки, там, допустим, стекло, какие-то консервные банки, что не сгорело вот в костре, то это все закапываю. Ну вот, как-то так, друзья. Сейчас уже говорю, где-то с апреля месяца уже начнем. Так что мне сейчас как никогда нужна ваша, зрителей, поддержка. Если кто-то сможет, конечно, помочь материально, какой-то звонкой монеткой, то всегда с радостью приму. Потому что самому мне не поднять, ну, поднять можно, но это, конечно, затратно, это затраты от семьи. Я еще и живу, говорю, в съемном жилье, с Олей снимаем квартиру. Вот, это все, конечно, дорого, да и сейчас с нашими ценами, раз тут пошел в магазин, сейчас говорю, ребят, в магазин сходить 1000 рублей как с куста. И в пакете буквально вот на самом донышке там продуктов закупить 1000 рублей просто нету. Зарплаты не поднимаются, цены растут, растет коммуналка. Вот. Все, конечно, дорого. Интернет оплачивать надо, там, кабельное, там, вот это все затратно, конечно. Вот. А от Ютуба, друзья, тоже особо такой монетизации нету. Кое-какая там монетка капает, 7-8 в месяц. Ну, это, конечно, это ни о чем. Тут, говорю, вот благодаря вам, только знаю, есть мне люди, которые донатят. Вот только благодаря вашим донатам, вашей материальной поддержке я прикупил себе пилу новую. Пила большая, 2400 ватт, то есть пила мощная. Ну, будем нынче тоже ее тестировать, проверять. Хотел взять на рекламу, ну, конечно, такие вещи, ребят, с нашим с положением, с военным сейчас в стране трудно что-либо заказать из-за границы, я имею в виду. Из России-то еще можно, я говорю, мне вот присылают там спальники. Конечно, это кое-какая поддержка все равно идет, друзья. Потому что самому это не купить, это все очень дорого. Вот. И поэтому, ну, вам, думаю, посмотреть рекламу не составляет труда, ребят. Я сильно не навязываю. Конечно, могу что-то порекомендовать, если, конечно, я пользуюсь этим сам на протяжении многих лет. Вот, если товар реально хороший и он имеет место быть в моем арсенале, в боевом, то, конечно, я могу порекомендовать к покупке уже смело. Вот. Так же, как и вот фонари, ребят, вот эти. Если это нормальный добротный фонарь, Армитек, я имею в виду, вот он светит уже на протяжении 4 часов и ни разу не упала яркость, то, конечно, почему бы не порекомендовать своим зрителям. Вот. Ну, как я еще сказал, домик будет автономный. Буду крышу застилать баннером. Также хочу попробовать ее озеленить, то есть застелить дерном. Ну и по бокам где-то что-то сверху уже те самые пойдут солнечные панели. Не знаю, договаривался я еще с производителем вот этой солнечных панелей еще в сентябре. Ну, так как
были кое-какие неувадки, тот же самый коронавирус. Вот, они маленько притормозили. А тут вот опять со мной связались и сказали, хотим продолжить сотрудничество с вами. Вот, я согласился, конечно. Вот, попробуем полностью перейти на автономку и пожить годик хотя бы в тайге. До работы добираться, конечно, далековатенько. Че, где-то летом. Намного быстрее, если там на велике, на мотоцикле, на той же самой мотособаке с тележкой, то, конечно же, это все передвигаться в разы быстрее. То есть летом где-то 2 часа уже, ну, придется вставать, конечно, рано. 2 часа я на работе. Вот. Попробую, друзья, не знаю, что из этого выйдет. Вот, ну, хочется, конечно, ни от кого не зависеть, ребят. Не платить ни за что, вот это вот коммуналки всякие, свет, энергия, это затратно. Хочется маленько как-то автономности, перейти полностью на свое обеспечение. Вот. Ну, как-то так, друзья. Сейчас буду укладываться потихоньку ко сну. Попью еще горячего чайка с термоса и залезу в теплый спальник. И до утра уже буду спать. Ну, а утром скажу свое мнение. Вот, печка прогорела у меня уже. Можно потихоньку укладываться. Время у нас уже позднее. Где-то, не знаю, сколько, да? Уже время 11 час. Так что потихоньку буду готовиться ко сну. Носочки тоже подсушим сейчас. Доброе утро, дорогие друзья. Ну, что могу сказать? Ой, в спальнике спал просто как младенец. Ни разу не просыпался за ночь, не пришлось даже подкидывать печку.
очень тепло, комфортно. Даже я бы сказал, как дома, наверное, как дома под одеялом в кроватке. Пока что от данной ночевки одни плюсы. А плюсы в том, что если ты ворочаешься, то удобно, спальник широкий, удобно лечь как-то на бок, там согнуть ноги, подогнуть. Ну, в общем, полностью спал в полном комфорте. Вот. На улице по температуре что у нас? -7 показывает за бортом. То есть я как вчера печку растопил где-то, получается, в часов, наверное, в 9 вечера. Приготовил ужин, поужинал и все, и закрыл поддувало и больше не подкидывал. Ну, в избушке прохладненько, не тепло. Ладно, будем вставать. Ох. В общем, да, ребят, есть много плюсов спать в данных спальниках, что уже не надо просыпаться, а то обычно просыпался где-то, если без спальника спишь, просыпаешься раза 2, чтобы подкинуть печку, а тут просто завалился и уже до утра спокойно уже спишь. Ну, будем, конечно, тестировать потом с ночевками на улице. В общем, мне понравилась ночевочка. Полный комфорт. У нас уже что по времени 15 минут 9. Вот сейчас пью чай. Тут у меня еще осталась булочка. Есть с собой сладкие финики. В общем, сейчас закину калорий и посмотрю, что там на улице. Фонарь горел всю ночь. Вот, уже ушел в режим светлячка. Вот, все прогорело, даже углей не осталось.
Погодка хорошая, небо чистое. Сегодня тепло, видать, будет. Что может быть лучше с утречка умыться холодным снегом? Да. Взбодрит сразу. Встает уже солнце. Вот сегодня ни единого облачка на небе. Небо чистое. Сегодня ясная погода у нас будет. Давай, избушка, с Богом.